Все, давай снимай. Начал снимать? Так, это мы летный голубятник. Там был так накидывать. Ветра нету почти. Так, этот без хвоста. Так, какой ветер? Сильно не дергай, помедленнее дергай. Раз дергаешь, и оно потом всплывчато. Так, сизенькая, белохвостенькая. Молоденькая. Чак. Ветра нет, они не могут хорошо остановиться. Вот покажи флаг. Покажи флаг, что ветра нет. Флаг покажи. Я когда иду, буду туда, ты выключай. Сейчас нет. Вот такая радужная. Сизенькая один с края. И черный там. Сейчас я пойду. За мной не иди, сиди там. Будешь сейчас я кидаю. Это мои красные. Сейчас я их накину. Ветра нет, они. Это уже здесь покрасивее крыло будет.
крючки. Ветра нету, так, показать, только его. Когда я иду туда, можешь раз, выключил там. Ты знаешь, где там стоп? Вот так. И сейчас еще накину. Так. Радужный. Очень. Девять минут уже. Мне Мишка подарил черного. Мне так не очень нравится. Сейчас я его подкину, посмотрите, как он летает. Это я говорил и Лене, там, и Андрюхе, что вытащил в этом году силу этого. Вот. Этот силы на лед. Конечно, таких, если бы все были, было бы четко. Вот такой силы. Сейчас я его подкину, посмотрим. Даже без ветра что делается. Это паттерновское все дело черное. Я его не буду даже наносить, его так просто подкину.